Добрый день, друзья! Вы сегодня видите у меня в руках два инструмента, блокфлейта и ксилофончик. И с вами преподаватель по этим инструментам Александр Винокуров. Я вас приветствую на своем канале. Сегодня у нас будет второе занятие, где мы будем изучать и разбирать еврейские мелодии к празднику Ханука, который вот-вот скоро наступит. Итак, давайте посмотрим. Да? Первое занятие мы с вами познакомились с инструментом ксилофончик, да? И на нем вы можете сыграть такую гамму. Можно для детей одной рукой, правой рукой. Эта гамма будет от нотки до до нотки до. И точно такую же гамму мы можем сыграть на блокфлейте. И кто уже у нас с вами эту гамму прошел, сегодня мы послушаем и такую мелодию на праздник Хануки. Давайте сначала сыграем ее на ксилофончике. Мы можем сыграть только одной правой рукой. Она начинается с таких нот: соль, ми, соль. Потом переходит на фа. И снова повторяется соль. И нотка си повторяется. Кто еще не умеет играть двумя руками, играет одной. И если у нас много собралось участников, то каждый получает одну нотку, и он ее играет. Теперь как же это у нас будет сейчас с вами на блокфлейте? То же самое. Соль, ми, соль. Снова от соль, только два пальчика вниз. Си. И нотка до заканчиваю. Вторая песенка. А вы мне тоже напишите в комментариях, узнали ли вы эти мелодии. И теперь давайте посмотрим, как это будет на фрезе звучать. От нотки ми мы поднимаемся до нотки ля. Снова нотка ми и на ля скачок. Повторяем от ми. И наша третья мелодия. Такое небольшое у нас будет как бы попурри, да? Эти ноты тоже вы все узнаете. Давайте ее послушаем. И сейчас мы сыграем с вами на флейточке. Начинается она с ауф такта, за такт, соль, до, до.
теперь, кто у меня уже занимается долгое время на блокфлеточке, я сыграю все эти три мелодии вместе, и вы сможете, во-первых, хлопать вместе со мной и повторить эту мелодию по моим пальцам. Да? Моим ученикам я предлагаю также ноты, и мы на своих уроках, я даю уроки онлайн, тоже это разбираем. Итак, слушаем всю музыкальную попурри с самого начала на флейте. Маленькое произведение на праздник Хануки.